والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Дорогие братья, Всевышний Аллах оказал нам великую милость. Всевышний Аллах сделал нас муслимами, теми, кто предается Всевышнему Аллаху. И отправил к нам своего посланника Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. И каждый из нас свидетельствует, говоря, после свидетельства таухида, после ля иляха илля-Аллах, говорит Мухаммадур Расулуллах, Мухаммад – посланник Аллаха. Верующие люди любят посланника Аллаха. Верующие люди защищают посланника Аллаха, защищают его сунну. Что же касается врагов посланника Аллаха и врагов верующих, врагов Всевышнего Аллаха, то они не упускают случая, чтобы каким-либо образом опорочить образ и светлую личность Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. И извергают ложь и наветы на святого посланника. И поэтому обязанность наша, в числе прочих обязанностей в отношении пророка, алейхиссалату вассалям, защищать его. Защищать его, потому что это велит нам Всевышний Аллах. Аллах говорит: «Илля тансуругу факад насарафуллах». Если вы не окажете ему поддержку, то Аллах уже оказал ему помощь. То есть вы сами, которые нуждаетесь в этом, в том, чтобы оказывать помощь пророку, алейхиссалату вассалям. При его жизни помощь заключалась в чем? В том, чтобы быть бок о бок с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, помогать ему, поддерживать его. Сегодня это помощь его сунне, его религии. Это защита его от поклепов, от наветов, от оскорблений врагов. Пророк, алейхиссалату вассалям, был наделен Всевышним Аллахом великими знамениями. Их иногда называют муджизат, называют чудеса. Так вот, одной из разновидностей оказания помощи пророку, алейхиссалату вассалям, разновидностей защиты его, это знать о тех великих знамениях, которые дал Аллах нашему посланнику, саллаллаху алейхи вассалям, и рассказывать об этом людям, чтобы те, которые уверовали, укрепились в вере еще больше, а те, которые не уверовали, чтобы они не сомневались в том, что Мухаммад – это есть истинный посланец и пророк от Всевышнего Аллаха. Всевышний Аллах даровал ему разные знамения, многочисленные. Все они указывают на истинность его пророчества. Одно из знамений то, что он говорил, сообщал, основываясь на откровении от Аллаха о вещах, которые не может знать простой человек. Это доказывает, что он был пророком от Аллаха. Он рассказывал о вещах давно минувших дней, которые не могли знать люди. Тем более не мог знать человек, который живет на Аравийском полуострове среди народа безграмотного, который не знает Писания. Он рассказывал об этом. Стоило иудеям или кому-то из Ахлюль Китаб спросить о чем-то пророка, алейхиссалату вассалям, о чем сам он не знал и не мог знать, как Аллах субхану ва тааля не спосылал откровение, вахи. И пророк, алейхиссалату вассалям, сообщал им то, о чем они спрашивали его. Также он говорил о вещах сокровенных, которые происходили в его время. Он сообщал людям об этом. Люди убеждались в истинности его послания. А также он сообщал о вещах будущего. Что будет в будущем? И то, что он сообщал, все это
свершилось, либо свершается, либо свершится, подтверждая истинность его послания. Сегодня давайте поговорим о сообщениях пророка, касающихся будущего, а именно о тех сообщениях его, в которых он рассказал, поведал о том, что религия ислам, будущее за ней, что религия Всевышнего Аллаха, таухид, единобожие, что эта религия, она победоносна, что Аллах Субхану ва Тааля возвысит ее, что эта религия, она дойдет до всех земель, до всех краев, что эта религия войдет в каждый дом и в каждую семью, дойдет до востока земли и до запада земли. Об этом сообщил пророк, алейхиссалату вассалям, и это есть истина. Всевышний Аллах отправил этого пророка не к одному народу, не к одной общине, как это было раньше, во времена других пророков. Он отправил его ко всему роду человеческому, более того, не только к людям, но и к джиннам. И повелел ему, Мухаммаду саллаллаху алейхи вассалям, передать людям истину. Он отправил его с прямым руководством, с прямым путем. И повелел донести это до всех людей. И сказал Всевышний Аллах: «Я айюхар расуль, баллиг ма унзиля илейка мир раббик». «О посланник, доведи то, что ниспослано тебе от твоего Господа». И повелел ему сказать людям, что он Расулуллах илейкум джамиа. «О люди, я посланник Аллаха ко всем вам». И пророк, алейхиссалату вассалям, подчинился приказу Всевышнего Господа и начал призывать людей к религии ислам. Что такое ислам? Ислам, то есть покориться единому Создателю. Покориться, предаться целиком Ему, отвергнув всех ложных богов. Отвергнув поклонение камням, деревьям, крестам, людям, мертвым, гробницам, всему прочему. Отвергнуть поклонение чему-то, кроме Аллаха, как внутреннее, когда человек страшится кого-то, кроме Аллаха, или уповает на кого-то, кроме Аллаха, и посвятить это внутреннее поклонение только Аллаху, уповать только на Всевышнего, который не умирает. Ибо все творения, они тленны, они бренны, они смертны. Как ты можешь уповать на них и рассчитывать? И поклонение словом только Аллаху. Зикр, чтение Корана. И поклонение телом только Аллаху. Намаз, пост и все другие виды поклонения, служения только Ему. И он начал проповедовать это. Религию таухида, религию единобожия. Эта религия пришла, чтобы отвернуть творение от лжебогов и направить их к Аллаху Богу истинному, их Создателю. Кто уверовал в Него? Сначала это была очень малая группа людей. Их было очень мало. Когда их стало становиться больше и больше, это вызвало тревогу у курайшитов, у знати Курейша, у вождей арабов. Они сказали: кто этот человек, который пытается отвратить нас, наш народ, от того, чему поклонялись наши предки испокон веков. И они стали издеваться над посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и стали издеваться над верующими, подвергать их всяческим мучениям, истязаниям, вынести которые было очень тяжело. Но в этот момент Всевышний Аллах уведомил нашего пророка, что нужно потерпеть, потерпеть лишь немного, и повелел пророку передать это верующим, чтобы они потерпели лишь немного, и после этого Всевышний Аллах дарует им победу, дарует им силу, дарует им крепость на земле, возвысит их религию, возвысит ее над всеми другими религиями. Один из подвижников, которого подвергали мучениям, Хаббаб ибн аль-Арт, после того, что постигло его из истязаний, мучений, притеснений со стороны курайшитов, он говорит: мы пошли к пророку, алейхиссалату вассалам. До такой степени
такой степени достигли тяготы наши, что мы уже пошли к пророку, алейхиссалату вассалям, увидели, что он, свернув свой плащ, положил его под голову и лежит возле Каабы, в тени Каабы. Мы подошли к нему и сказали: о посланник Аллаха, почему ты не попросишь помощи для нас у Аллаха и победы для нас? Почему ты не помолишь Аллах субхану ва тааля, не попросишь об окончании этих мучений? Тогда пророк, алейхиссалату вассалам, сказал им. Он сказал: а знаете ли вы, что до вас были верующие люди, и были люди такие, которых подвергали истязаниям, то есть истязаниям худшим, чем истязания, которым подвергаетесь вы. Брали, делали яму, рыли яму в земле, потом этого человека клали в эту яму, потом брали пилу, устанавливали эту пилу посередине его черепа и начинали пилить его, и распиливали его на две половины. А знаете ли вы, но это ни в коем случае не отвратило его от его религии, говорит пророк, алейхиссалату вассалам. Или брали гребни, железные гребни, и начинали этими гребнями человека, который уверовал, подвергать мучениям так, что когда проводили эти гребни по телу его, отделялось мясо, мышцы, отделялись от костей и отрывались сухожилия. Но это не отвратило их от их религии, говорит пророк, алейхиссалату вассалам. И дальше пророк, алейхиссалату вассалам, сказал, что клянусь Аллахом, Всевышний Аллах доведет эту религию до победоносного конца, до победы. Будет так, что всадник будет ехать из Санаа, город Санаа в Йемене, до Хадрамута, не боясь никого, кроме Аллаха, и опасаясь только волка, того, что он повредит его овцам. То есть Аллах даст победу этой религии, даст вам, верующим, после этого страха безопасность. Так что всадник будет ехать свободно от Санаа до Хадрамута, не боясь ничего, никого, кроме Аллаха субхану ва тааля. Победа будет за этой религией. Саубан, один из подвижников, рассказывал, что пророк, алейхиссалату вассалам, сказал: «Инна Аллах завали аль-ард, фараиту машарикаха ва магарибаха». Поистине Аллах сжал землю, показал мне ее. Так что я увидел и восток земли, и запад земли. «Ва инна уммати саyaблуху мулькуха ма зувия ли минха». Поистине моя община, власть ее, владение ее достигнут всех тех земель, которые были мне показаны. То есть востока земли и запада земли. И дано мне, говорит пророк, алейхиссалату вассалам, будут даны мне два сокровища, красное и белое. Красное и белое, что это за сокровища? Красное и белое. Красное, то есть сокровищницы золота. Белая сокровищница серебра. О чем идет речь? Речь идет о сокровищницах Хасроя и сокровищницах Цезаря. Сокровищницах Цезаря, то есть сокровищницах императора Персии и сокровищницах императора Византии. Персия и Византия – это две мощнейшие империи на то время, самые могущественные государства. Все боялись Персии и боялись Византии, и их владык. Пророк, алейхиссалату вассалам, говорит: «Мне будут даны эти сокровищницы». И сказал пророк, алейхиссалату вассалам: «Башшир хазиль умма биссана, ваддин, варрифа, ваннаср, ваттамкини фил ард». Обрадуй эту умму тем, что будет ей величие, будет ей почет, будет у нее религиозность, будет у нее возвышенное положение, будет ей помощь, победа, будет ей сила на земле. Но, как сказал пророк, алейхиссалату вассалам, «Валякиннакум тастаджилун», но только вы торопитесь. Это он сказал Хаббабу ибн аль-Арту. Хаббабу ибн аль-Арту, когда он пришел к нему и сказал ему: «Почему, посланник Аллаха, ты не попросишь помощи у Всевышнего Аллаха для нас?» «Валякиннакум тастаджилун», но вы торопитесь. И сказал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям:
لا يبلغن هذا الأمر ما بلغ الليل والنهار. Эта религия достигнет тех мест, которых достигает ночь и день. То есть, куда доходит ночь и день, туда дойдет и эта религия. И не оставит Аллах ни одного дома из камня или из шерсти, без того, чтобы не ввести туда эту религию. Би'иззи азиз, аузулли залиль. Либо величием величественного, либо унижением презренного. Иззан юиззуллаху бихил ислам, вазуллан юзиллу бихил куфр. Величием, которым Аллах возвеличит ислам, и презрением, унижением, на которое Аллах обречет неверие. И сказал пророк, алейхиссалату вассалам, в другом своем сообщении: «Инна Аллаха истахваля би аш-Шам». Поистине Аллах обратил меня лицом к Шаму. Что такое Шам? Пророк, алейхиссалату вассалам, был где? В Хиджазе, Мекка, Медина. Шам – это где сейчас Сирия, Палестина, те земли, к северу от Аравийского полуострова. И так пророк, алейхиссалату вассалам, говорит: Аллах обратил лицо мое к Шаму, а спину мою к Йемену, а сзади Йемен, с юга Йемен. И сказал мне: «О Мухаммад, то, что перед тобой, я дам тебе в качестве трофеев и удела, а то, что сзади тебя, я дам тебе в качестве поддержки». И дальше пророк, алейхиссалату вассалам, сказал: «Валя язару исляму язид, ваянкусу ширку ва ахлю». И будет ислам расти, возвеличиваться, а ширк уменьшаться, и приспешники ширка, многобожники, тоже будут уменьшаться, нести потери. «Хатта тасир аль-мар'атан ля тахшаяни джаура». Так что две женщины будут отправляться в путь, не боясь какого-то притеснения. И дальше он сказал: «Валлязи нафси бияди». Клянусь тем, в чьей руке моя душа. То есть клянусь Аллахом. «Ля тазабуль айяму валлаяль, хатта яблу азаддин мабла азаннаджм». Пройдут дни и ночи, и эта религия, она дойдет туда, куда доходят эти звезды. То есть повсюду на земле распространится эта религия. Это благая весть от посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Откуда он получил эти вести? Сказал ли он это сам от себя? Нет. Это Всевышний Аллах, который открыл ему в откровении, что будет так. И воистину так и случилось. И сподвижники, они знали, что пророк, алейхиссалату вассалам, ничего не говорит от себя, что все, что он говорит, это есть откровение от великого Аллаха. Разве они, сподвижники, когда они были такими слабыми, когда они были в столь униженном положении, могли мечтать об этом, о том, что сказал пророк, алейхиссалату вассалам? Им было тяжело даже представить себе это, но они получали сообщение от посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и они верили ему, ни в чем не сомневаясь в этом. И когда они были в таком слабом положении, он, пророк, алейхиссалату вассалам, сказал им: «Вы получите сокровища Хасроя». Хасрой, царь Персии, шах Персии, вы получите его сокровища. Сказал пророк, алейхиссалату вассалам: «Усайбатун миналь муслимин яфтатихун аль-бейт аль-абьяд бейта Кисра». Маленькая группа, отряд из числа мусульман завладеет Белым дворцом, дворцом Хасроя. Это сообщил пророк, алейхиссалату вассалам. И так и случилось. Так и случилось во времена праведного халифа Умара, рады Аллаху та'аля ан. Мусульмане завладели землей персов, завладели дворцом Хасроя, сокровищницами его. Один из подвижников, которого звали Ади ибн Хатим. Ади ибн Хатим говорит: однажды я сидел, находился возле пророка, алейхиссалату вассалам, и пришел человек и начал жаловаться на бедность. Посмотрите, мусульмане в ту пору были очень бедны. Очень бедны. Не было еды, не было сносной одежды. Пришел человек и стал жаловаться пророку, алейхиссалату вассалам, на нужду. Пришел другой человек и стал жаловаться пророку, алейхиссалату вассалам, на то, что на дорогах творится разбой. То есть неверные, они не дают возможности передвигаться по дорогам. Кругом творится беззаконие.
И пророк, алейхиссалату вассалям, обратился к Ади ибн Хатиму, который сидел возле него, с такими словами. Он сказал ему: Ади, ты видел такой город, который называется Аль-Хира? Хира, что это за город? Город в Ираке, далекий Ирак. В ту пору от Медины далекий город, Аль-Хира. Город арабский, но который находился под владычеством персов, Персидской империи, как сейчас говорят, под оккупацией. Хорошо? Далекий город. Ты видел Хиру? Ади сказал ему: нет, я не видел, но, конечно, я слышал об этом городе. Мне рассказывали о нем. И тогда пророк, алейхиссалату вассалям, сказал ему: Ади, если ты проживешь долго, то тогда ты увидишь женщину-путницу в паланкине, как она будет ехать из Хиры в Мекку, чтобы совершить там таваф вокруг Каабы. И она не будет бояться никого, кроме Аллаха. Посмотрите. Это благая весть, которую передал пророк, алейхиссалату вассалям, Всевышнего Аллаха. Так и случилось. Это Хира, город, который принадлежал персам. Мусульмане подумать не могли, что он когда-то станет городом ислама, но ислам дошел туда. Этот город стал исламским городом, городом таухида, единобожия. И оттуда люди стали отправляться в Мекку, чтобы совершать хадж, чтобы совершать таваф вокруг Каабы. И говорит Ади, когда мне пророк, алейхиссалату вассалям, сказал об этом, я про себя подумал. Как это может быть? Ведь на дорогах разбойники из племени Фай, ведь они разбойничают, сеют на земле зло и порчу. Как может быть так, что будет ехать так женщина, чтобы совершить таваф вокруг Каабы? Дальше пророк, алейхиссалату вассалям, сказал ему следующее. Он сказал: Ади, если ты проживешь долго, то тогда будут открыты сокровища Хасроя. То есть завладеют мусульмане сокровищницами Хасроя. Это показалось ему, Ади ибн Хатиму, совершенно чем-то удивительным. Как это так? Хасрой, великий царь, император, и его сокровища достанутся мусульманам. И он сказал: Кейсар ибн Гурмус, Хасрой ибн Гурмус, его сокровищницы. Пророк, алейхиссалату вассалям, сказал: Кейсар ибн Гурмус. Да, Кейсар ибн Гурмус, его сокровищницы. Дальше сказал пророк, алейхиссалату вассалям: если проживешь долго ты, то ты увидишь, как человек будет брать пригоршнями золото или серебро, чтобы дать это бедным людям, но не будет находить никого, кто бы принял от него эту милостыню. Что это значит? То есть будут даны мусульманам после этой бедности. Это когда говорит пророк, алейхиссалату вассалям? В какой момент? Когда пришел человек и говорит, что нечего есть. Когда мусульмане в нужде страшной, пророк, алейхиссалату вассалям, говорит: будет так, что будет человек брать золото пригоршней и не будет находить никого, кто примет от него эту садаку, не будет нуждающихся в этом. И так и свершилось. Так и свершилось во времена халифа Умара ибн Абдель-Азиза, как это сообщается в асарах, в преданиях. Сказано, приехал человек, и у него было много золота со своим имуществом, и он сказал: найдите мне кого-то, кому бы я мог дать это имущество из бедняков. И он так и не нашел никого, кому бы он смог вручить это свое имущество, и так и вернулся, не раздав его никому. Так и случилось, как сказал Мухаммад, алейхиссалату вассалям. И дальше сказал пророк, алейхиссалату вассалям, Ади ибн Хатиму, он сказал ему: обязательно каждый из вас встретится в судный день с Аллахом. И будет так, что не будет переводчика между ним и Аллахом. И Аллах скажет ему. То есть нет нужды в переводчике. Аллах будет говорить, а ты будешь понимать и слышать, что говорит тебе Всевышний Господь. И скажет тогда Всевышний Аллах: разве я не посылал к тебе посланника, и он не донес до тебя истину? Человек тогда скажет: конечно, был послан посланник, пришла истина. Тогда скажет Всевышний Аллах: а разве я не дал тебе имущество, не дал тебе милость свою? И тогда человек скажет: да, о Аллах, ты дал мне это, дал мне имущество, обогатил меня. И тогда человек посмотрит справа от себя
не увидит ничего, кроме адского огня. И слева от себя, и не увидит ничего, кроме адского огня. И пророк, алейхиссалату вассалам, говорит: «Иттакуллах, валяу бишикки тамра». Остерегайтесь адского огня, защитите себя от адского огня хотя бы половиной финика. То есть потратьте это ради Аллаха субхану ва тааля, дав садака, дав милостыню. А если не найдете даже половины финика, то хотя бы доброе слово. Скажи доброе слово, слово благое, призови к хорошему или помолись за человека. Прошли годы. Ади ибн Хатим рассказывает людям. После этого собрания, когда он сидел возле пророка, алейхиссалату вассалам, он говорит: и действительно, я увидел, как женщина отправляется из Хиры в Мекку, чтобы совершить таваф вокруг Каабы, не боясь никого, кроме Аллаха субхану ва тааля. И я, говорит он, был участником событий, когда завладели мы, мусульмане, сокровищницами Хасроя. И говорит он: если вы проживете долго, это Ади уже говорит людям потом, если вы проживете долго, то увидите и то третье, о чем сказал пророк, алейхиссалату вассалам, то есть, что будет человек брать пригоршню золота, серебра, и не будет находить никого, кто бы принял от него это садака. И так и случилось. Мы с вами уже говорили о том, что было во времена халифа Умара ибн Абдуль-Азиза, через некоторое время, уже после смерти Ади ибн Хатима. Абу Хурейра говорит, сказал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям: «Иза халяка кисра, фаля кисра ба'даху». Если погибнет Хасрой, не будет после него уже Хасроя. Все, эти земли будут землями ислама, землями таухида. «Иза халяка кайсар, фаля кайсара ба'да». Если погибнет кайзер, кесарь, то есть Цезарь, император Византии, то не будет уже после этого императора Византии. И сказал дальше: клянусь тем, в чьей длани, в чьей руке душа Мухаммада, будут вам даны сокровищницы и Цезаря, и Хасроя, и вы потратите их на пути Аллаха субхану ва тааля. Это случилось после смерти Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Как он сказал, для чего? Чтобы верующие укрепились в вере. И чтобы те, кому дано Писание, иудеи, христиане и прочие, чтобы они убедились и не сомневались в том, что Мухаммад – это истинный посланник от Всевышнего Аллаха. Однажды сошлись два войска. Войско мусульман и войско персов. Вышел переводчик со стороны персов и сказал: пусть кто-то из вас, то есть из мусульман, говорит со мной. Вышел тогда Мугейра, один из подвижников пророка, алейхиссалату вассалам, и сказал ему: спрашивай, что ты хочешь услышать. Перс сказал: вы кто? Кто вы такие? Он сказал: мы люди из числа арабов. Мы находились в крайней нужде, в бедственном положении, в плачевном положении. Мы вынуждены были от голода сосать кожу, косточки фиников. Мы одевали одежду из шерсти, из шкур. Мы поклонялись камням и деревьям, поклонялись идолам и истуканам. И вот когда мы были в таком положении, Аллах направил к нам, Господь небес и земли, своего пророка, своего посланника. Да возвысится имя Всевышнего Аллаха. Этот пророк был из нашего числа, то есть из нашей среды, из нашего народа. И он был такой, что мы знали отца его и звали мать этого пророка. И этот пророк, этот наш пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, этот посланник, он приказал нам сражаться с вами для того, чтобы вы поклонялись единому Богу, чтобы вы поклонялись единому Аллаху, Создателю небес и земли. А в противном случае, чтобы вы платили джизью. И сообщил нам пророк также из послания своего Господа, что тот из нас, кто будет убит, тот будет в раю. И увидит он там в раю, будет ему из наслаждений такое, чего он не видел никогда. А если кто из нас не умрет в этом сражении и останется, то тогда он овладеет вами. То есть вы будете покорены. Посмотрите, так и случилось. Они, сподвижники, были убеждены в том, о чем сообщил им пророк, алейхиссалату вассалам, и случилось так, как сказал
посланник. Пророк, алейхиссалату вассалам, братья, из его сообщений также о том, что будут покорены земли. Земли, что будет, мусульмане овладеют Йеменом, что они овладеют Шамом, Шам в то время под владычеством Византийской империи, что они овладеют Ираком, что они овладеют Египтом, что они овладеют Константинополем, сегодняшний Стамбул. Об этом сообщил пророк, алейхиссалату вассалам. Посмотрите, Бара ибн Азиб, один из сподвижников, что он сообщает? Он говорит, приказал нам пророк, алейхиссалату вассалам, рыть ров. Когда это было? Когда мусульманам пришлось рыть ров вокруг Медины, когда полчища неверных, полчища неверующих, многобожников собрались со всех концов Аравийского полуострова, чтобы уничтожить Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, и его сподвижников, чтобы погубить эту религию, чтобы не было ее. Многотысячное войско окружило Медину, и тогда пророк, алейхиссалату ва саллям, приказал вырыть ров. И люди стали рыть ров. И говорит Бара ибн Азиб, когда мы рыли ров, попалась нам скала твердая, так что мы не могли разбить эту скалу и вырыть ров. И тогда пророк, алейхиссалату вассалам, он пришел, взял мотыгу, спустился туда, в эту яму, к этой скале, и сказал, взяв мотыгу, подняв ее, «Бисмилля», во имя Аллаха, и ударил. Ударил так, что треть этой скалы рассыпалась. Субханаллах. И сказал тогда Аллаху Акбар, превелик Аллах, «Утиту мафатиха Шам», даны мне ключи от Шама. То есть умма моя завладеет Шамом, всеми этими землями. И я, говорит он, клянусь Аллахом, вижу сейчас красные дворцы отсюда. Красные дворцы Шама я вижу отсюда. Потом пророк, алейхиссалату вассалам, снова сказал «Бисмилля». И ударил еще раз так, что еще треть скалы так разбилась. И сказал тогда «Аллаху Акбар утиту мафатиха Фарис». Превелик Аллах, даны мне ключи от Персидской империи, от персидского государства. И я, клянусь Аллахом, вижу сейчас эти города, я вижу белые дворцы отсюда, с этого моего места, белые дворцы Персии. И затем он сказал «Бисмилля» и ударил в третий раз. И скала полностью рассыпалась, и сказал он «Аллаху Акбар утиту мафатиха аль-Йемен». Превелик Аллах, даны мне ключи от Йемена, и я сейчас вижу ворота города Санаа, с этого места моего, йеменский город Санаа. Когда он это все говорил? В каком положении мусульмане? Окружены многотысячной толпой, так, как сказано в Коране, что сердца людей подошли к горлу от страха. Взоры их исказились от страха, потому что маленькая горстка мусульман в этом городе, слабые, вокруг многотысячная толпа. Пророк, алейхиссалату вассалам, что им говорит? Завладеете вы Шамом. Завладеете вы Йеменом, завладеете вы Персидской империей, субханаллах. И говорит, в другом сообщении сказал также сподвижникам, он сказал, завладеете вы Йеменом, так что люди соберутся вместе со своими семьями и переедут туда, и с теми, кто подчиняется им, переедут туда, в Йемен, часть людей из Медины. Пророк, алейхиссалату говорит, но Медина лучше для них, если бы они знали. То есть они поехали туда, потому что жизнь там лучше. Не такая, как в Медине. Они уехали туда со своими родами, со своими семьями. Пророк, алейхиссалату говорит, а Медина для них была лучше, если бы они остались там. Потому что Медина благословенный город. Вера возвращается туда, как змея возвращается в свою нору. И дальше он сказал, и будет открыт Шам, то есть завладеете Шамом. И люди соберутся, часть людей, и отправятся вместе со своими семьями туда, чтобы жить туда, и теми, кто зависит от них. Но Медина для них лучше. И будет открыт Ирак, и тоже люди соберутся и отправятся туда вместе со своими семьями и теми, кто зависит от них, но Медина для них лучше. И говорит пророк, алейхиссалату вассалам, я увидел столб из света, который вышел из-под моей головы и устремился к Шаму, пока не закрепился в Шаме. То есть это было знамение, ему уведомление от Аллаха, что Шам будет землей ислама. То же самое про Миср, Египет.
Пророк алейхиссалату сам сказал сподвижникам: вы завладеете Египтом, землей, в которой упоминается слово «карат». Относитесь к жителям Египта хорошо, потому что они, во-первых, у них есть право на неприкосновенность, защиту вашу, а во-вторых, еще есть родственная связь с вами. Какая родственная связь? Мы знаем, мать Исмаиля, алейхиссалам, Хаджар, она была египтянкой, родом из Египта. Абдулла ибн Амр ибн ас рассказал следующее. Он говорит: однажды мы сидели возле пророка, алейхиссалату вассалям, и записывали. Записывали, что говорил пророк, алейхиссалату вассалям. И спросили тогда пророка, алейхиссалату вассалям, какой из двух городов будет открыт раньше? То есть, каким из двух городов мусульмане завладеют раньше? Константинополем, Константиния, или Румия, или Римом. Румия, то есть нынешняя столица Италии. Константинополь тогда был столицей Восточного Рима, а Рим был столицей Западной Римской империи. Какой из двух городов мусульмане откроют раньше? Пророк, алейхиссалату вассалям, сказал: Мадинату Геракль. Город Ираклия. Ираклий это кто? Император Византии. Городом Ираклия завладеете раньше, сказал он, то есть Константиния, Константинополь. И так и случилось. Через 800 лет с лишним Константинополь был покорен мусульманами. Мусульмане овладели им во времена османского султана Мухаммада аль-Фатиха, рахимахуллаху та'аля. Посмотрите знамения пророка, алейхиссалату вассалям. За 800 лет до этого события он сообщил, что будет так, и оно будет так. И сообщил он, что будет взят и Западный Рим. И услышите новости об этом в определенное для этого время. Аюб аль-Ансари, сподвижник, он, который сражался под стенами Константинополя, пока не умер там и не был погребен. Итак, смотрите, братья, был покорен Шам и Йемен, и открыт Египет, и Константинополь. Все так, как сообщил об этом пророк, алейхиссалату вассалям. А то, о чем он сообщил, что это будет открыто, но это еще не открыто, это будет открыто. Ибо пророк, алейхиссалату вассалям, говорит не от себя, а говорит на основе откровения от Всевышнего Аллаха. Но для всех этих открытий, и для всех этих успехов нужно сделать что-то, есть условия. Чтобы получить эту помощь от Всевышнего Аллаха, эта умма должна сделать что-то. Иначе она не получит этот успех. А что она должна сделать? Об этом, иншаллах та'аля, мы поговорим во второй части нашей хутбы.